Добрый день! Сегодня мы будем готовить кимпап. Для начала натрем морковку. Порежем огурец. Сегодня с огурцом я оказалась неподготовленной. У меня так чуть-чуть огурчиков. Ну ладно. Огурцы. Разогреваем сковородку. Наливаем буквально чуть масла. И сюда мы закладываем нашу морковь. Закладываем морковь. И буквально вот чуть-чуть ее присаливаем. Буквально чуть-чуть. Теперь эту морковку мы обжариваем. Обжариваем. Помешиваем вот так, чтобы она равномерно прожарилась со всех сторон. Причем морковь нужно обжарить вот буквально до полуготовности. Она не должна прожариться, не должна свариться. Она просто должна вот так вот как бы чуть размягчиться. Когда вы ее нашинкуете, она такая жесткая. А когда вот ее так буквально чуть-чуть прожарите, она становится просто мягкая, но не обжаренная. Вот она уже, видите, почти гнется, пока она становится какая-то мягче на сковородке. Все, значит, морковка готова. Выключаем. Ну и достаем нашу морковь. Выкладываем ее вот так на тарелочку. И вот так вот чуть-чуть разложу по тарелке, чтобы она остыла. Все. Разбиваем 3 яйца. Соль. Перемешиваем. Включаем нашу сковороду. Включаем нашу сковороду.
буквально маслица. Заливаем наши яйца. Яйцо мы выкладываем, вытаскиваем. Так. И заливаем следующее. Яйцо мы будем нарезать вот такими вот ломтиками. Вот такой спал. Так. Ну его так, как-то так нарежем. Вот так, наверное. Так. Теперь этот ломтик пополам, еще раз пополам. Вот так, я думаю. И его тоже будем обжаривать. Для кимпаба мы берем готовый рис. У меня он такой вот бурый. Его мы немножко солим. Также я сюда засыпаю ложку сахара. Так, сюда наливаю кунжутное масло. И буквально чуть-чуть уксуса. Все это дело мы перемешиваем. Так, вот мы подготовили продукты. Здесь вот это
спам, который я пожарила, яйца, морковь. Здесь у меня огурцы, маринованная редька, дайкон. Это уже то, что в готовом виде. И наши листья нори. Всё. Осталось закрутить кимпап. Так, рис наш замешался. Ставим нашу дощечку для кимпаба. На нее нори. Сверху накладываем нашу кашу. Кашу нужно разложить по всей поверхности. Ну, не по всей, почти по всей поверхности. Нори. Или это ким называется. Так. Раскладываем. Все, теперь закладываем наши овощи. Редьку поставим, огуречки, огурчики. Так. Все придавливаем и заворачиваем. Заворачиваем, придавливая. Вот так. Такая колбаска у нас получается в конечном итоге. Сейчас мы ее пока отложим сюда. Следующий. Надо было подносик. Вот это из-за того, что рис бурый, он рассыпается, видите? Это нешлифованный рис. Ставим нашу морковь, яйца, колбаса, редька и огурчики. И все это наше дело заворачиваем, придавливая нашей. Так, готово. Если честно, вот мой муж сейчас уходит в горы. Я очень тороплюсь, потому что ему надо уже выходить. Так, все. Все, готово. Сейчас наши яйца.
Наша редька. Огурчики. Все. Кимпап нужно смазать кунжутным маслом. Тогда он будет вкуснее. Вот такой кимпап у нас получился. Готовый кимпап будем нарезать. Так, как-то так, что ли? Будем нарезать вот таким образом. Так. И выкладываем его в посуду, вот на тарелочку, либо в контейнер, как вам будет удобно. Так, ну вот такой готовый кимпап у нас получился. Это хвостики. Вот так у нас вышло. Кимпап. Желаю всем приятного аппетита.